Всем привет! Приехали на озеро. Карасика половить. После деревни. Ну, говорят, хороший карась. Первая поклевочка. Ну, вроде как что-то есть. Здесь еще травы полно. Ветер тоже ужасный. Ну, неплохой вроде. Укус. Грамм 400, наверное, есть. Очередная поклевочка. Здесь холостая. Ну вот. Что-то начинается, ребят. Мелкий, походу. Полчаса просидел ни одной поклевки. Ветер сегодня еще такой дурацкий. А затем наблюдал здесь. Поклевки редкие. Холостых много. Опять холостая. Поменьше, но приятно тоже. Заклевочка. Что-то пытается. Ветер все сильнее. Похоже, сегодня на вас видео получится не совсем лучше качество. Тем более, ребят, подписывайтесь на канал. Постараемся сделать больше, чтобы вам было интересно. Холостая. Хочу снимать. Пока снимешь. Нет, не холостая. Просто коротыш.
То ли рано, то ли поздно. На донке я еще начинающий, так сказать. В основном любитель на щуку, но на зимнего карася. Для наших местных размеров. Мелкий. Даже не сопротивляется. Такой ладошечный. Пытается. Теперь на второй спиннинг пошло.